маленько с автобуса с ними. Ой, аж рябит. Все, приехали, идем. Лес какой красивый. Думаю, дай поснимаю. Лена, вперед, пусть идет. Все краски от красного, от зеленого до красного и желтый, оранжевый. Ой, какой-то скричнева. Красивый. А небо голубое, а голубое. Синий лес тоже красиво. Красота, как говорится, неземная. Вот они какие уже стали. Листочки красненькие. Ой, лес скоро уснет. Это я иду. Земля вон какая сырая. Лужи. Какие. Дождик прошел. 2 дня назад, по-моему. Да, 2 дня назад дождь прошел. Ой. Немножко поснимаю красивый лес. Красивый. Скоро вообще листья. Смотря какая погода будет. Когда листопад. Все дороги в разноцветных листьях. Идешь, они шуршат. И запах такой, какой-то терпкий от этих листьев. Люблю раннюю осень. А весну позднюю люблю, попозднее. Когда цвести начинает, не когда все таять начинает. Ручьи бегут, грязь. А когда черемуха зацветет. Такой лес. Наш русский лес. Собаки лают. Это заброшенная дача. От заброшенной дачи один туалет остался. Там вообще уже желтое все. Надо смотреть, какое дерево. Красиво. На голубом желтенькое. А идем по. Надо гладиолусы выкопать. И сколько воды. Здесь всегда вода долго стоит. Видимо, стекла нет. Сюда вот еще дачники сворачивают. Вот сюда есть еще. Видишь, просека. Дачники туда ходят. Березки наши. Русские. Береза росная. Подружка. А клен он красненький уже делается.
бесконечно бы снимала красивый. Даже красивее, чем летом. Летом, правда, цветы, то что. Летом одна зелень с цветами. Здесь столько красок. Ну, пока на этом все. Всех-всех приветствую. На дачу иду. Такой лес красивый. Немножко поснимала. И догоняю Лену. Ну вот. Наша дача. Морковка. Все. Все вон взрыхленно. Приходят, подкапывают. Побольше забирают, поменьше оставляют. С каждым годом все реже и реже морковка. Ой, я не могу. Физалис, еще она не созреет, не успеет. Те майоры поздно садила, так еще цветут. И там куст физалиса. Иду, щелкаю. Вот тоже. Ягод много, но не успеют они. Зеленые. Так, кустик хороший. Это перец. Оказывается, горький. Такой маленький. Наверное, домашний. Семечко, наверное, попало. Вот. То, что он кустиком, так и они мелкие-мелкие. Вот такие мелкие. Вот такие. Миленькие. Это надо домашний кустик. Выкопать, наверное, его надо. Да и пусть в доме живет. Вон их сколько много. Ну, я сорвала и попробовала. Он горький. Горький. Такие вот цветочки еще живые. Но уже вот-вот-вот морозец даст о себе знать. Вот такой должен быть физалис. Он весь зеленые коробочки. Не успеет. Это земляничный, вкусный. Попробовала вкусный. Так прохладно, что даже насекомых нету. Ну, уже заканчивается цветение, все. Солнышки уже все отцвели, головки повесили. Надо семечки собрать, может быть, зайдут на следующий год. Посадить уже не здесь, а по краям. Я не знала, что они такие вымахают. Все отцветает, все. Уже осень. Уже не август. Ой, бедненькие они, смотрите, они уже засыпают прямо на цветочки. Едят, едят, а уже полусонные. Ну надо же, еле шевелятся бедненькие, засыпают. Спящие. Ой, все полетело, однако кое-как.
холодно букашкам всем. Всем букашкам холодно. Тоже отцвели. Надо семечки собрать. Не знаю, будут они схожи или не будут. Посмотреть надо будет. Так, гладиолусы вырезать надо. Амарант-то долго будет цвести, наверное. Что ему сделается? Может быть, тоже букет неплохой будет. Так, нарвать букетик. Бордовый будет. А это уже все цвело. Все. Так быстро. Только был май. А уже сентябрь. Такой георгинчик расцвел. Пышный. Вон на нем кто-то сидит. Клопик, наверное. Клопик. Вот такие вот. Вот такие в один, как говорится, в один ряд. А там прямо как настоящий георгин. Хотя однолеток. Ну все, уже эти вообще почернели. Их рано посадила. Они уже отцвели. Черные, страшные. Там еще у забора ничего так. Тоже попозже садила я. У нас забор уже разваливается. Забор падает. Надо поднять шиферину. Вот и все. Гладиолусы сейчас выкопаем. Не знаю, траву, наверное, рвать смысла нет. Пусть она уже в зиму уходит. Корешки перегнивают. Вот еще один гость прилетел. Бедненький, как они зимовать будут? Начали летать. Не видно было. Солнышко пригрело. Полетела. Испугалась. Вот кустик хорошо. Один так цветет. Большим кустом. Всего одно семечко было. Вот. А здесь густо насадила. И все, они друг другу мешают. Разрастись не дают. И не все успели зацвести. Вот так вот. Гладиолусы вот повырезать надо. Все уже. А то забудем. То я одно лето как-то так и сделала. Наверное, в 13-м году или в каком. Столько сортовых было мне дали в подарок. А я не выкопал. Вот такая вот безответственная мадама. А у Лены вот морковка, ничего. И никто не рвет. Он тоже гладиолусы будет вытаскивать. Клубника хорошо у нее принялась. Все нормально. Хрен пошел по всему огороду. Стоит только его запустить, и он уже все пошел везде. Все, надо переодеваться, так не хочется. Так не хочется. Ну надо. Пока-пока. Встретимся еще.